Аллея звезд французская, это Кана, где кинофестиваль проходит. Это, я так понимаю, Сильвестр Сталлоне, 93 год. Это непонятно. Тоже не разборчиво. Ну, это Софи Лорен, это понятно. Непонятно. Николас Кейдж 90 год. Металл Стрип. Ну, в основном американцы, кстати. Тут, конечно, американское кино не очень любят, но почему-то звезды в основном все американские, а не французские. Это, я так понимаю, здесь проходит американский фестиваль, но не сейчас. Автобусный билет на сайте Рубикон.